Подъехали к деревне. Ждем, когда подъедет паром. Наша команда деревня Эржей. Сколько есть с собой? Поехали. Ну сказал, поехали и нахуй. Что, погнали? Я буду отвечать за этот Курова. Хоть Курова пропади. Километр, спокойная вода. Вот такой он Енисей. Привал. Едем. 16 июля 2019 года. Толян, 17. Как 17? Так, 17. День минусовой. Пушки по морю палят, к кораблю пристать велят. Здравствуйте. Люди добрые. Анатолий Фридрихович. Машите ручку. Как река называется? А? Кизылкем, а туда? Нам налево. Толь! Опять оттуда мутная вода, да, идет, а там чистая. Серега! Вот здесь тогда у нас мотор долбануло, и мы вот туда попускаем. В эту дырочку нам надо сейчас пройти.
Первая рыба. Нет, я заявляю с полной ответственностью, что это первое. Килограмм. Здрасте. У меня прям бицепс напрягся, я думаю, килограмма 4. 5. Ну что, ребята, я считаю с почином. Это что за птица? Это утки такие темные. Ой-ой. Толя, Толь! Толя! Господа! Господа! Приехали. Парижане! Отдать шратовые! А это, Гриш, что это за построил здесь за какую-то штуку? Ну вот. Ура, ура, ура! Слушай, Толя. Мы приехали, посмотри сюда. Классно, ты открой. Сразу говори все, что ты делаешь. Серега! Серег, посмотри сюда. Что скажешь? Давай. Не знаю. Стрижка только началась. Вам бы стрижку во дворце. Погода-то как разыгралась, ребята, жара прям. Я в курточке прям, ну что-то жарко. Да-да-да, Серж, вот прикармливай. Я на таймешах чую, он подойдет через пару дней. Вот сейчас мы вот это все кидаем. Он через пару дней здесь будет. И мы его здесь приберем. Да. С тобой точно мы добудем, если, короче говоря. Тари-та-тара-тара, тари-та-та-та-там, тарарарарара, тарарарарара. Ну что, пора рыбу разделать. Вот такую с утреца поймали. С икрою. А с икоркой красною. Ну-ка, Толя, открой баночку. Что там у нас? Вот это вот. Вот это сверху. Ляпота. Короче, смотрите, да. Вот это 5-минутка, да? Как это называется-то? То есть мы здесь уже, наверное, часа полтора, как приехали. Да, у нас мы все уже разместились. Костер горит. Все бурлит. Да, а медвежья голова там. Короче, это первый тост у нас на лагере. Это первая рыба, пойманная, приготовленная. Нет, она приготовленная Серегой, пойманная мной. Да. Все, давайте, будь здоровы. Кристина, Настя, выходите. Жорик, ты тоже можешь. Сержо, а что за блюдо готовится? Слегка подмаринованное, да? Чтобы прихватило. Серджо, это как вот вообще это? Припущено. Смотри, не видно, как течет, в камни все уходит, в осыпь.
бочонок. Оп, нырнул. Бегом. Сейчас их таймень-то приберет. Короче, разбили лагерь в таком просто обалденном месте. Зашаяли костерчик, пляжик, лесик, обратный ход воды, кто понимает. Для чего это все? Зашаяли костерок в тенечечке, лагерь у нас. Сейчас будем рыбалить. Фишка висит. Такая книжка здесь будет. Толь, ну чё, пошли рыбачить? Я думаю, по дровам тут нам надолго хватит. Что-нибудь порыбалим, да потом будем жарить. Обязательно сделаем. Почему? А мы ниже сядем, вот здесь вот. Давай, порыбачим тоже, нам переставить вообще. Ничего не стоит. Слышу, Гриша спрашивал, говорю, снежного человека следы кто-нибудь видел? Ну, говорю, не ты там, местный, он говорит, нет. Снежного человека здесь нет. Ну чё, кого там постреляем? Ну чё, может пожарить репёхина на решетке по-быстрому? А? Там, знаешь, там ёбаный урод, вот где они были, это, блядь, пока я поднимался, Вот так вот. Вот такая вот хорошо. Место обалденное, но что-то вот с клёвом здесь так себе. Красотища. Все равно ты такой воздух непрозрачный. А парит, наверное. Это от того, что жарко. Парит. А вот наш лагерь. Ну, ладно. Не, кан. Серега! Речка хорошая. Смотри, палка какая лежит. Где мы этот порог будем проходить? Гриша, а сюда поднимешься? А? Здесь? И чё, а куда встанем? А? Там нету? Да. Рай-то хорошо там. У тебя должны быть друзья. А? Да, вот они мы. Вот они. Гриша выбирает дырку, в какую дырку нам проскочить. Страшновато, блядь. Это, блядь, ебанулся, блядь.
Чё, поджалось очко-то слегка? Ну. Что-то сегодня с клёвом что-то сегодня не очень. Прикольно, прям как будто полосками такое. Смотри, он прям как будто расчесало ветром, да? Да. Я говорю, как расчесала, да? Лучший дизайнер, блядь. Никого нахуй хуже нет. На канал заявление. Вот и эти, смотри, прям концентрация. А там же потом можно нарезать фотографии, да, отсюда? Не знаю, наверное, да? Так. Алян, у нас окошко, кстати, нет. Это пленка. Монголии. Пошли загружать. Вот. Мои носки. А как ты хотел через кордон-то ходить, ёптица? Чтоб собаки не унюхали. Как настоящие контрабандисты, бля. Кстати, вода не шибко холодная, да? Такая терпимая, не ледяная. Это вот мои друзья. Они идут в Ушбильдыр, на территорию Монголии. Если точнее, то граничащую с Монголией. Поправить свое здоровье, в ванну лечь там в какие-то радоновые или какие-то источники. И вот ими движет как раз вот это вот желание, любовь к здоровью, забота о себе. Красивая речка. Проводника дали. Актуальная такая профессия. Вот такой здесь специальность. столовая. Это для чего? Для чего? Жене отчет будет делать. Чё это жене? Ну, я не официант. Олега! А вот это, смотри, вода-то получается с ручья бежит, которая, да? Видишь, смотри, через 3 минуты. Я сейчас, кстати, у меня градусник в часах, сейчас я померю температуру. Вот сюда ложишься, голову туда положишь, ногой сюда, оттуда втекает. Туда прямо туда. А вытекает? Я сейчас жиром туда положу. А сердце пламенный мотор. Ты самое главное яйца, блядь. Яйца ложишь. И пиздец. Я горячо, сука. Ты худо.
И вот мы присутствуем на курорте, называется Ишбердин. Здесь, значит, подают воду термальную вот в таких ваннах. Вот с Которые такими мы- затычками. Вот с такими затычками, да. Вот с такими потолками. Вот с такими окнами. Сами Блин, вообще. мы в раю. Да. Круто. Чай, чай, что Короче, клев начался. Нормальный. Все уже тут по пару штук вытащили. Кидай. Клиночек. Олег не успевает снимать. Кан наловили, блин, за 5 минут. Вот это клев. Облако так посередине. Макушку видно. Красиво. Антон Юрьевич тянет какую-то рыбу серьезную. Вот здесь она где-то. Давай, Антоха, подводи. Подними мотор. Съемками пиздилась. Что, говоришь, лыжи хорошие, да? Тут даже сидит. Сейчас смотри, Гриш, у них антенна тут есть. Для рации. Ну давай, на камеру. Да ладно. Есть. 2 опять. Ёпти. Как из пулемета. Вчера в 3 удочки наловили ведро за полчаса. Есть. Так что вот так. Ну давай третьего. Чтоб все смотрели и охреневали. Давай сразу. Туда подальше прям отпусти, отпусти. Лалы. Все, пошел работать. Вот там чуть подальше, там крупничок стоит. Крупничок типа вот такого. Красавец. Черный, монгольский. А вот это вот классический, так скажем. Ну что, речка. Спасибо тебе, реченька. Ведро харивался. Как с куста. Это вот деликатес. Сало.
Рыбье. Рюсовая. Ой, наливай. Так, Сержо, командуй. На что? На что? Вот это. Ну давай вот это. Да прям нет, ну мы ее почистили. Надо сейчас ее выкладываем вот в корзину. Царь. Серьезно? А вы сомневались, что мы много наловили? Я же сказал. Я же не шутил. Так, а вот рефритер, что тут? Ты хочешь сказать, что вы больше наловили? Вы даже раньше не наловили, просто половину. Слушай, мне и кариуса будет, и ленок, я все перемешивал. А что-то ленок, он тоже такой нежненький, не знаю. Так, нам что, нужен огонь? Рогайте. Таймень, ленок, жарюшка. Краснак нежный. Лека, кружка твоя где? Ну, надо отходить. А, ты стреляй, я уже ломиться начал на башку-то. Бахнется. Добыча мумия непростая вещь. Что, ворошиловские стрелки? Мумия заготовщики. Ну, третий цифра-то хорошая. Прям ее в рот, только не соси. Ты у соседа. Соси чуть-чуть. Хороший кусочек. Жила жизнь собирателя мышиного говна. Кормящий. Просто вода кипит.
Это мы вернулись в Эржей. И вот здесь у них такой вот пляжный сезон. Salamamda